Леса России. Окружающий мир, природа, география, лесные животные. Лесные зоны, да. Потом... О, там одно задание, там... Какие деревья растут в лесу? Здесь растут только хвойные деревья. Ель, сосна, пихта, кедр. Здесь растут хвойные и лиственные деревья. Береза, сосна, ель, клен, дуб. Смешанные. Леса тундра. Здесь растут только лиственные деревья. Вот так передвигать. Смешанные леса, а здесь растут хвойные и лиственные деревья. Береза, сосна, ель, клен и дуб. Тайга. Здесь растут только хвойные деревья. Ель, сосна, пихта, кедр. Здесь растут только лиственные деревья. Вяз, клен, дуб, липа. Ну это что? Вот. Широколиственные леса. Здесь преобладают мхи и низкорастущие кустарники. Все. Значит, что? Смешанные леса — это хвойные и лиственные деревья. Тайга — это только хвойные деревья. Лесотундра, мхи и низкорастущие кустарники. Правильно или нет? Да, правильно. А вот почему там деревья растут? Ну, неправильная картинка. Широколиственные леса, только лиственные деревья. Потому что картинка не очень. Молодец, ты прошла карточку. Лесные животные. 9 заданий 10. Обалдеть. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отгадай загадку. Нажми на животные за деревьями, кустами. Промелькнул будто пламя. Но промелькнуло. Пробежала. Нет, ни дым. Ни дыма, ни пожара. Кто это? Это белька. За кустами, за деревьями, это леса. Хвост лисы во время бега помогает держать равновесие, а зимой служит защитой от холода. Больно? Неплохо. А подожди, отгадай загадку, нажми на животное. Правильно. Читай. Сердитый недотрога. Сердитый недотрога живет в глуши лесной. Иголок очень много, а нитки ни одной. Это кто? Это ежик. Ежи очень плохо видят, но им помогает слух и запах вокруг. А что они плохо видят, пенёги? Отгадай загадку. Нажми на животное. Кто с высоких темных сосен в ребятишек шишку бросил, а и в кусты через пенек промелькнул, как огонек? Это белка! Белка отлично плавает, но если в воде намокнет ее хвост, она утонет. Отгадай загадку. Нажми на животное. Кто осенью холодный ходит, хмурый и голодный? Слушай, я не знаю. Это либо волк, либо... Как его вот это называют? Не знаю. Наверное, волк. Вот это! Хмурый кто ходит?
Она что, хмурая? Она не хмурая, она веселая. Как называется это животное? А если ты записываешь, что такое? Как называется это животное? Я спросила. Я не знаю. Ты мне не ответила на вопрос. Ханурик какой-то. Не отмечаю. Хорек, во. Самый сильный волк всегда идет впереди остальных с высоко поднятым хвостом. Ну, в принципе, что особенного. За деревьями, кустами промелькнул, будто пламя. Промелькнул, пробежала, нет ни дыма, ни пожара. Так это леса опять. Для повторения. Что общего у этих животных? Они умеют летать. Они хищные животные. Они живут в лесу. Они живут в лесу. Узнай. Узнай, чем питаются животные в лесу. О, хорек! Смотри, растения. Животные, которые едят растения, называются как? Ядными. Растительноядными. Растительноядными. Лис. Наоборот. Растительными ядными. Травоядные вообще. Это, дегу. Готово нажимаешь. Это растение, это типа, орешки, это дегу. Она поймала дегу и съела его. Животные, которые едят растения, называются растительноядными. Растительноядными. А в лесу есть животные, которые едят других животных. Их называют плотоядными или хищниками. Плотоядный, помнишь, я про динозавров смотрела, как ее? Фильм. Документальный. Вообще-то я книжку смотрела. И там было Что там было? Там был динозавр Тирекс. Это мой любимый динозавр. Вот. Это хищник. И что? там написано было, что он питается другими динозаврами, которые растительноядные. Вот. А он плотоядный. Плотоядный. Бурундук, Распредели зверей и птиц. Кто растительноядный, а кто хищник. белка, полевка, рысь, соболь, медведь, заяц, полевка. Красавица. Ну ты все знаешь. Как животные используют деревья, меняя предложения местами. добывают насекомые из-под коры деревьев. Это Так сюда. кто? Ты Дятел? питается плодами, ягодами, устраивает под деревьями берлогу. Это кто? Медведь? Медведь. Строит гнездо и в дупле деревьев и находит пищу в лесу. Это кто? Это белка. Питается желудями дуба. Добывает насекомых. Это кто? Кабан? Кабан, да. Ну, вроде все. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой, еще тут. Ха-ха-ха. Кто у нас питается желудями? Как животные используют деревья?
Кабан, опять кабан. Санитар леса. Кто у нас Питается санитар ворона. Здрасте. Ну, в смысле? Санитар леса у нас волк. Точно. Питается зелеными частями растений и только зимой Корой дерева. корой дерева. Это кто у нас? Заяц. Дальше. Ворона вьет Какая гнездо. ворона? Это сорока. Сорока вьет гнездо на дереве. На дереве. На дереве. Питается желудями. Кабан. Да-да-да-дай-лай-лай. Лай-лай-лай. Деревья в лесу очень важны для зверей. Они служат добычей друзей, Дома. домом Для многих животных. для многих животных, а также помогает им найти пищу. Слушай, а мы их берем и срубаем. Ну, скоро не будет животных, значит. Всех в красную книгу запишут скоро. Если будет так продолжаться. Все? Во-первых, всем пока, дорогие друзья. Вы были на Лисином канале. Подписывайтесь, ставьте лайки и не забудьте про колокольчик. Пока-пока.